окна загляну не смело вечер. Ты заботливо разжег камин. О, на каминной полке плачут свечи, а со мной лучший из мужчин. Весело трещат дрова в камине, рассыпая искорки кругом. Тени пляшут танец на картине, и уютом дышит старый дом. Коротать с тобою дивный вечер, радостно, приятно и светло. Слушать незатейливые речи и дарить сердечное тепло. Все никак не можем наглядеться, жарким мы любуемся огнем. Так помог душою отогреться наш любимый